Был еще один случай такой смешной. Ну, это было уже где-то в осень. Звонят нам люди и говорят, что вдалеке, километра 2 от берега, увидели, стояли, отдыхали тоже, с биноклем. Кто-то плывет. И на матрасе человек далеко. Как мы отреагировали на лодке, подплыли, бываем холодильник. Холодильник. Холодильник, ну, двухкамерный такой, ну, правда, уже как бэушный, но мы его сюда подтянули, чтобы он, мало ли, там, катера, ветер прорубили, там, или еще что-то. Кто там? Где он взялся, как он взялся? А Неизвестно. да, увидели 2 километра плывет как корабль или человек с матраса. Ну, тоже было, всякие случаи, но и были. Ну, ясно.